Чому з'явилось це відео? Тому що скоро ми будемо знімати відео про наш спортивний рік, які в нас були старти, і де ми були, і чого досягли за цей рік спортивний. Але ми подумали, що буде приємно і нашим друзям, які теж тренуються, займаються триатлоном, займаються бігом і іншими видами спорту, розказати, які в них були старти і чим вони запам'ятались. Тому ми з Попросили наших друзів записати коротеньке відео до хвилини і розказати, який в них був самий цікавий старт і чим він самозапам'ятався. Тож це відео присвячено нашим друзям, і ми всіх е, вітаємо з різдвом. Дивіться до кінця, тому що буде рекламна інтеграція. Merry Christmas and Happy New Year! А хто не додивиться до кінця, той не пробіжить свій персонал Best у наступному році. Так що дивіться до кінця. Із всіх стартів цього року я обрала старт, який перемагає в номінації найгедоністичніші. Це був старт від е, Yours Runners, який проходив 28 вересня. У нас тут в Одесі в парку Шевченка. Чим він мені запам'ятався? Тим, що коли ми прийшли з Маргаритою за стартовими пакетами, то зустріли Сашу, шефа цього, цих закладів Йорс. І Саша нас пригостив тихим вином, в них була якраз дегустація. У стартовому пакеті був мед з Трюфелем. Сам забіг пройшов. Дуже у дружній атмосфері, тому що там було багато наших знайомих і друзів. А нагородження відбувалось у Азія Бар. Ми смачненько поснідали, і за друге місце я ще отримала пляшечку дуже класного ігристого вина. Всім привіт! Найбільший старт у 2024 році для мене був київський марафон незглавності, що пройшов 13 жовтня. Це був мій перший марафон у житті, і найдовша дистанція за раз, яку я пройшов, як виявилось більше за 43 км. кілометри. Я зустрів марафонську стіну на 35-му кілометрі десь. Це були неймовірні для мене нові відчуття. Також це був перший старт по дорогам міста не по парковій зоні. Так що сподіваюся, такого буде більше в 2025 році. Відчував неймовірну підтримку від друзів і сім'ї, як на кілометрах дистанції, так і Онлайн а, під час бігу а, вітаю вас всіх Новим роком і бажаю нових а, завершення перемог у 2025 році. Всім привіток! Всіх наступаючи новим роком. Ось а, відповідаючи на питання Жені, який старт мені сподобався найбільше а, в минулому році. Я не буду так точно відповісти, тому що в мене ну, в принципі їх було небагато. Три Ось, але, мабуть, найбільше запам'ятався це мій перший старт, тому що там було купу факапів. Ось, і це був старт в Києві марафон незламності здається, він так називався. Ось там бігла свою першу десяточку. Ось тому для мене це було таке а, перше такий досвід моєму житті. Взагалі ці марафони, марафони, говорочка по Фрейду, старти. Поэтому, может быть, это самое ценное, что я вспомнила в этом Всем пока и всем классных стартов в новом уроке, классных результатов и персонал беста. Да, сейчас четко снимаете? Четко. Ну, мне больше всего понравился, наверное, старт в Киеве, марафон, потому что я улучшил свой результат на полчаса. Раньше было 4 часа, а стало 3.30. Я прям... Теперь... И там, блядь, я схватил марафонскую стену. В плане того что 10 км я просто на силе воли бежал. Наверное, все мои углеводы кончились. Ну и тем, что на трассе они намерили ее на 43,5. То есть они ошиблись себя больше, чем в километрах. И это добавило страданий. И было больше удивление, как так марафон в столице прорвался на полтора километра. Вот такой старт. Четко. Итак, в этом году больше всего мне запомнился старт на Киевском марафоне на Зламности, где я пробежала 10 километров. Чем он мне больше всего запомнился? А, ну, я там побила свой личный рекорд и пробежала 10 километров за час, просто за час, вот. А, кроме старта, в этом году мне запомнилось то, что я пробежала первый в жизни полумарафон, но это без какого-либо старта, Все. Извините за внимание, я дальше работать. Так, привет, ребята. Короче, коротко про этот год соревновательной деятельности. Я принял участие в раз, два, три, четыре, на четырех стартах. И первый был это пятерочка, бег 5 километров. Сделал за 20 минут 27 или 37 секунд. Планировал за 20, но чуть-чуть не справился с задачей. Так, дальше у меня был дуатлон. 5 бежать, 20 ехать с 2,5 бежать и Сделал за час 11 с хвостиком вот. А предыдущий старт я делал в Хмельницком тоже дуатлон, та же дистанция, но там был час 18. Но был нюансик Там на велоэтапе было 600 метров набора высоты на 20 км. Поэтому доволен, как я сделал его в, ну, в, этом, в этом году. Вот. Что дальше? И еще у меня в этом году было два старта именно по полноценному триатлону. Короткие дистанции. Вот. Но тут такая тема, что в Польше очень популярно, популярен триатлон, в принципе. Тут Гармин, у них своя лига. Вот. И они делают, типа, 1-2 Айронмена. Просто берут дистанцию Айронмен, и делят ее пополам на четыре части и на 8 частей. То есть такая внегласная, внегласный спринт, олимпийка и половинка. Вот. Но типа там чуть, чуть отличается расстояние. Я принимал участие в одной восьмой два раза. Первый мой старт по триатлону запомнился мне и запомнится, наверное, надолго, потому что я его просто не сделал. Я начал плыть, я, короче, я запаниковал на воде и понял, что я не доплыву. Проплыл 100 метров и снялся со старта. Вот как-то так. И на следующий день я зарегистрировался на следующий старт через месяц в другом городе, в другое место, дистанция та же. И сделал. сделал. Вот. Не помню уже какое время, это вроде бы час 23 или что-то в этом роде. По расстоянию это было 475 метров плавания, 22 вел и бег, там 5 с хвостиком был, 5300 или что-то в этом роде. И могу сделать вывод точно, что триатлон мне нравится больше, чем дуатлон. Вот, это вот мой такой отчет по стартам в этом году. На следующий год планирую больше уделить внимание именно триатлону. Именно стартом по триатло. Хочу сделать и спринты, и олимпийку. Если все хорошо пойдет в этом году с плаванием, то может и половинку сделаем. Там уже посмотрим по обстоятельствам. Всем прошлого дня. Всем привет! Меня зовут Маргарита. Я очень проявляю украинский, но формулировать думки мне легче русский, поэтому в виде будут на российский Два вопроса, которые нам в продолжении. Первый – это самый запоминающийся старт в этом сезоне. Сразу скажу, стартов было много, но все были интересны, Хочется рассказать обо всех, но если самый запоминающийся, то, наверное, это именно старт по триатлону, который у меня был в конце августа. На минуточку, я к нему готовилась два месяца под, кстати, наставничеством Жени. Решение было принято очень спонтанно, буквально в начале июля сидели с Радой и Женей за чашкой кофе после плавания, после тренировки. И ну, я знала, что Рада, в принципе, готовится к этому старту, и как-то мы это коллегиально обсудили, почему бы и мне не попробовать. Попробовать именно за два месяца выстроить какую-то дисциплину, потому что я не самый дисциплинированный спортсмен, как мне кажется. И, в принципе, мы к... подготовились к этой дистанции. Это был спринт-олимпийка, да, что-то между. Там была комбинированная такая дистанция. Было интересно, было круто, это было под Киевом. Самое запоминающееся, наверное, это этап плавания, потому что в принципе Велик он был вообще идеальный по огражденной трассе, бег тоже был со всеми со всей трибутикой перекрытый, вообще супер. Но плавание было в озере. Такой с коричневой водой и после бассейна и моря даже было как бы немножко такие странные ощущения, но в принципе все нормально. Меня никто не утащил до озера, было много людей, но все получилось. Поэтому так. Привет, это вас гедонисты хочется хочется коротко подвести 2024 год спортивный рик. Чим він мені запам'ятався, ят... запам це тим, що я повернувся в триатлон. Е громко кажучи, але все-таки останні три роки я майже не займався триатлоном. дещо бігав, дещо плавав, але без триатлону. І тут я вирішив, що пора повернутися до серії Iron Man. і це була половинка в Талліні. Запам'яталось, е запам'ятався вітер на велотапі, запам'ятався стоп на 12 му кілометрі, де я просто закінчив е, свій бак з бензином, і запам'яталось те, що я продовжив. І от хочеться вам всім побажати так само не зупинятися, так само отримати від чогось, знайти і отримати від чогось наснагу, як я отримав триатлону. Хочу продовжити його далі. Тому бажаю. Всього найкращого у 2025-му. Сподіваюсь, перемога буде і особиста наша, і всі купиться. Пока. В мене було небагато стартів, всього два. Але найбільше мені запам'ятався старт, який відбувся 14 вересня, тут в Одесі. І це було лише плавання. Я плив три кілометри у відкритій воді, і запам'ятався він мені тим, що я був дуже гарно підготовлений до саме до плавання. І в мене була ціль зайняти перше місце без варіантів, але я зайняв друге місце. І друге місце я зайняв тому, що саме у цей день був дуже великий шторм на морі. І ми плили чотири кола, і я думав, що все гарно, рівно до четвертого кола. А на четвертому колі мене почало нудити, я зупинився десь на хвилиночку і дуже бурно та нескінченно паригав прямо в морі. Тому я трохи відстав від першого місця і зайняв друге. Тож запам'ятався мені більше за все саме цей старт, тому що я ще ніколи. не рыгал прямо в море а, и еще никогда меня так не нудило в море так что это был прикольный старт прикольный опыт никому не рекомендую Всем привет, мои любимые, дорогие очень за вами скучаю, очень всех люблю я сейчас на пробежке в Проспект Парке в Нью-Йорке а, Какой старт запомнился в этом году больше всего? Я могу выделить два Первое было в Нью-Йорке, в Бруклине, это была половинка. Я была очень сильно больная, обижалась температуры, и я каждый метр, я хотела остановиться, но я все-таки добежала. В итоге было вообще 22 километра. Я горда собой, победой над собой в первую очередь, и было порядка 40 тысяч участников, поэтому это тоже было супермасштабно. Я бежала в первой волне и показала достаточно неплохой результат среди девочек. А второй старт это был в Одессе, в моей любимой, в которой мы бежали по центру города, где заняла третье место, сделала свой личник, забежала э -э, десятку, да, и я очень довольна и горда, то, что я показала потрясающий результат в своем родном любимом городе. А -э, желаю всем прекрасных праздников, мирного неба над головой, и чтобы мы все были вместе, а если даже мы разбросаны по разным частям света, то мы как можно чаще встречались, обнимались, проводили время вместе, бегали, пили вино и разговаривали до утра. Всех наступающим люблю, целую, обнимаю и передаю вам всем привет из Нью-Йорка.